Всем привет! Ребята, всем привет! В преддверии Нового года мы хотим сделать необычную поделку. Как это? Из картона. Картон мы взяли коробки, обычные картонные, вырезали из них заготовки уже. Делать будем мы рождественский камин. Для этого нам понадобится непосредственно сам картон, клеевой пистолет, ну и что-то интересное в конце мы покажем. Смотрите наше видео. Ну что, поехали?
Ну вот, ребята, вот такой вот у нас камин получился. Здоровский. Тебе нравится, Владик, камин? Там, не обожгись, смотри. Горячо. Можно теперь греться холодными зимними вечерами, да? Осталось его задекорировать, ну и будет такой вот красивенький каминчик. Так, ребята, кому понравилось наше видео, ставьте лайки. И подписывайтесь на наш канал. Всем пока. Пока-пока.